Дорогие друзья, включи свет. Приветствую вас. Посмотрите, что делают наши кошечки. Опять они обнимаются. Вот это настоящая любовь брата и сестренки. Пулька уже не знает, как на Гераске лежать. Гераска очень спокойный котик. Он разрешает всякие делать на нем трюки. Да, Гераска? А он не слышит, друзья мои, он глуховат. Нет, он вообще глухой котик. У него он не слышит, оказалось. А Пулька все слышит, она хитренькая. Да, Гераска? Снимает тебя, дорогой мой. Попадешь скоро в аналы Ютуба, понимаете ли? Друзья мои. Вот лежат льва валяются лентейчики. Хорошо, дома тепло. Друзья, у вас есть кошечки? Тоже выставляйте свои видюшечки и показывайте нам их. Всем привет. До встречи.